Всем привет! Очередная работа на Мичуринском проспекте. Сделана тумба из гранита Cosmic Black. Тумба идет с интегрированной мойкой, с полочками, с подсветкой и вот с таким вот выдвижным ящичком под белье. Все примыкания сделаны под 45 градусов. Узор продолжается. Очень культурное примыкание со стеной. Мойка идет щелевая. Переходы абсолютно не видны. Вот здесь тоже линия 45. И здесь, в общем, все углы под 45. И, соответственно, здесь тоже. Работа выполнена максимально качественно. В принципе, все.